Настроили, Настроили сейчас установят продолжим да ну Продолжаем Тезис мы озвучили уже Большинство успешных метателей вне должности Показывают хорошие результаты в спринте и многоборье Дэвид Штур, например, выполнял многоборье До того, как стал успешным толкателем ядра и также напомню, что 40 пришли в легкую атлетику до 15-летнего возраста, но в то же время 60% немецких топ-атлетов до прихода в легкую атлетику занимались другими видами спорта. Например, гандбол Николас Кауль – это чемпион мира в многоборье и успешный метатель копья устанавливал мировое достижение, если не ошибаюсь, 83 метра 94 сантиметра для юниоров. И сейчас больше сконцентрирован на метании копья. Мартин Бус, немецкий прыгун в высоту, пришел с футбола. Также много спортсменов пришло, прошли в детстве школу плавания и гимнастики Ну и тому подобное. Такая же практика наблюдается и в украинском спорте. Многие из украинских чемпионов начинали занятия в других видах спорта или даже в других секциях, вплоть до танцев, народных, бальных. И так далее. То есть раннее развитие каких-то двигательных качеств, причем разносторонних, положительно влияет на, на, на высокий двигательный потенциал и высокий результат в конечный, конечном итоге и перспективе. Немцами журналом «Лайшлунг Шпорт» в 2008 году был проведен опрос 2400 немецких легкоатлетов высокого уровня, разных видов, разного времени, которые показали результаты. И вот этот опрос показал, что 60 процентов из этих -400 легкоатлетов, 2400 легкоатлетов занимались другими видами спорта до 14-16 лет. И лишь потом сконцентрировались на легкой атлетике. То есть данный Тезис, данное утверждения имеет и научное подтверждение, и статистическое подтверждение. Как работают немецкие специалисты с юными спортсменами? Есть два варианта. То ли юноши могут заниматься в спортивных школах или в общеобразовательных школах. Но в разрезе недели а в среднем в спортивных секциях дети занимаются 6-8 занятий в неделю, 4 или 5 из которых это общая подготовка. И 2-3 занятия технической направленности в разных видах. Ноль занятий специальной силовой, специальной силой или выносливостью. Опять подтверждение предыдущих наших тезисов. В общеобразовательной школе дети занимаются 2-4 раза в неделю. Одно-два занятия общей подготовки и одно-два занятия технической направленности. Дальше пример типичного тренировочного микроцикла для юношей или девушек до 16 лет, которые занимаются многоборьем. Напомню, что многие немцы в этом возрасте занимаются многоборьем. Понедельник. Барьерная школа, школа метания копья общая сила, круговая тренировка, 2,5 часа общая продолжительность. Вторник отдых, среда техническая работа над спринтом, то есть структура движения или спринт с акцентом на технику. Школа прыжков в длину, различные скачки многоскоки на мягкой поверхности, как мы помним, и различные стабилизационные упражнения. То есть, там планочки, удержание корпуса, ну, в общем, такая статика. Продолжительность 2 часа. Четверг отдых, пятница. Барьерная школа. Школа прыжка с шестом. Работа с набивными мячами. То есть, ОФП с набивными мячами, комплексы. У вас полночаса общая продолжительность. Суббота, работа в лесу, кросс, медленный бег 2 километра, бег на структуру движений 8 по 120-200 метров, то есть лег невысокой интенсивности, и снова заминка 2,5 километра, то есть такая себе восстановительная работа на протяжении на продолжительности полутора часов. Естественно, что в, для разного уровня развития спортсменов и на разном этапе их подготовки методы будут отличаться среди них. То есть, начиная от простого, переходя к более сложному, начиная от каких-то специальных упражнений движений, до целостного движения цельного барьерного бега или цельного прыжка в длину. То есть постепенно, от простого к сложному, но в, такой вот, в таком сочетании и в такой последовательности немцы представляют для себя типичный тренировочный микроцикл для наборца. Дальше следует отметить, что многие учения нашей советской школы успешно изучены как немецкими специалистами, так и представителями европейской легкой атлетики. Даже в той же Великобритании на семинаре мне пришлось тоже слышать часто фамилии Коробков, Матвеев, Алексеев и так далее. Немцы с учетом многолетней, модели многолетней технической подготовки многоборцев по Коробкову от 1954 года тогда еще методики уделяли большое, большее внимание. Вот для себя переняли такую схему, что в зависимости от года обучения они начинают подключать и продолжают работу над разными видами. Что имеется в виду? То есть с первого года обучения обучение до конца работают над спринтом быстротой и развитием коронного вида, если он есть, если он как-то выражен. Если нет, то, то, нет. А со второго года обучения подключают барьеры и спринт, и продолжают спринт, барьерный спринт, метание копья, освоение элементов шеста, и тоже от начала и до конца постепенно увеличивая, усложняя занятия, усложняя упражнения. А с третьего года обучения подключается длина и высота четвертого года обучения, когда уже более-менее сформирован опорно-двигательный аппарат, есть определенные навыки, диск, ядро. И с пятого года обучения работа над скоростной выносливостью. То есть вот такая э, довольно наглядная и простая схема, но в то же время э, у немцев она подтверждает свою эффективность. И из этих видов, простите, немцы выделяют три ключевых в принципе, не только немцы, а все многоборцы выделяют три ключевых, которые или будут ахиллесовой пятой для многоборца э при попытках его достижения высоких результатов в многоборье, или станут его сильными качественными качествами и э сдвинут его конечную сумму в очков в многоборье на качественно другой уровень. Но в то же время эти виды барьеры почти шестого метания копья э являются... Э очень, ну, то есть, очень, положительно влияют э, на результаты в остальных видах. То есть развивая барьеры шестой копье, э, мы с высокой долей вероятности добьемся хороших результатов в спринте, прыжках в длину э, и остальных э, видах ногоборьи. То есть есть наблюдается явный перенос успешного выступления в этих видах с успешным выступлением в остальных видах. В то же время отмечаю, что эти три вида очень влияют на конечную сумму очков. При освоении техники движений в видах легкой атлетики предлагают использовать три формы и постепенно менять одну на другую. То есть от начального этапа, на начальном этапе при старте изучения техники движений можно использовать грубую, как она звучит в оригинале от английского, или упрощенную форму выполнения движения. Что имеется в виду? Ну, например, все мы знаем прыжок в длину, где есть возможные вариации выполнения полета после отталкивания. Это у нас полет в шаге, прогнувшись, метод прогнувшись, два с половиной шага ножницы в воздухе, три с половиной шага в воздухе, ножницы в воздухе. То есть в этом варианте грубой техникой может, быть, может служить э, полет в шаге, с которого можно начать, потом постепенно перейти до промежуточного варианта прыжок прогнувшись или два с половиной шага, и впоследствии перейти к оптимальной, идеальной модели прыжка, выполняя три с половиной шага или дойдя всего лишь до двух с половиной шага по воздуху. В других видах тоже можно выделить подобные Формы э, техники, например, в э, толкании ядра а грубой или упрощенной техникой может служить метание э, с места, с шага, а промежуточной формой может служить э, толчок с двух шагов или перескок. Многие немецкие э, спортсмены до сих пор, э, даже будучи в зрелом возрасте и показывая очень высокий результат, используют эту технику движения, когда два шага, а потом идет бросок. Ну и оптимально идеальная в варианте с ядром это скачок, толкание со скачком или круговой вариант, это метод Барышникова. Также отмечаем, что оптимальный возраст, лучший возраст для освоения технических навыков это вот 11-13 лет, это мы с вами уже озвучили, но напоминаем, что следует учитывать при освоении технических, при обучении техники юных спортсменов. А почему так? Потому что активная нервная система в это время хорошо усваивает информацию, хорошо переваривает, хотя отлично весоростовое соотношение, когда тем же метателям еще не мешает их масса выполнять сложные координационные упражнения. Ну и высокая мотивация для освоения новых э, навыков, когда дети стремятся изучить что-то новое, все новое для них интересно. И вот именно э, по этим причинам, и не только по этим, 11-13 лет один из лучших возрастов для начала работы над техникой и освоения хотя бы э, грубых и промежуточных форм ее. Э, пример развитие технических навыков по годам. То есть такую тенденцию, такую динамику развития технических навыков нам предлагают немецкие специалисты. То есть в 11 лет до 11 и в 11 фундаментальные основы, различные бега в прыжках, это могут быть отталкивания, легкие прыжочки, отскоки элементы метания, лазаний по различным лесенкам, деревьям, опорам, плавания, ловли меча, метания различных легких предметов. То есть это основы, которые будут служить дальнейшим фундаментом для грубой формы технического исполнения. То есть грубой или первой формы, давайте ее так называть. И тут можно осваивать уже Технику спринта, барьеров, длинных бегов, различных прыжков, метаний, элементов тяжелой атлетики, акробатики, упражнений с мячами и в бегах на выносливость. Ну, то есть, соответственно, идея в том, что каждому виду легкой атлетики соответствуют свои требования к техническим элементам, и уже до 16 лет в другой форме мы развиваем каждый из них. К 18-20 годам предлагают перейти на улучшенную форму, а то есть улучшить, сдвинуть качество исполнения движения и перейти от более простого к более сложному или усовершенствовать тоже более простое, но выполнять его с правильными акцентами и добиться биомеханически правильных движений и рациональных движений но ну, тут примером может быть работа над стартовым разгоном над набором высокой скорости выходом из стартового разгона над финишированием определенная специфика есть в финише, на финише дистанции у спринтеров барьерный бег прыжки в длину ну и мы видим что тут много техник у нас предложено которые предложено для освоения. Ну и в зрелом возрасте уже сконцентрировавшись на одном виде, мы оттачиваем его технику до наилучшей формы исполнения. Это у нас одна дисциплина, или, ну, например, или короткий спринт, или прыжки в длину. В коротком спринте тоже есть те же элементы, которые могут быть улучшены по сравнению с предыдущей формой выполнения технических элементов. Это был у нас 39-й слайд. Следующий слайд. Это методы изучения техники. Мы на них уже немножко останавливались. Но чтобы так немножко владеть терминологией, озвучу на английском и переведу или дословно, или для понимания общего на русский. То есть в методах выделяют learning advanced, just by looking and imitating. То есть изучение сразу, только увидев и сразу повторив, наиболее талантливые, наиболее одаренные спортсмены могут использовать этот метод. Если с кем он работает, то будет очень эффективным. Показали или озвучили, повторили, двигаемся дальше. Следующий показали, следующий повторили, двигаемся дальше. А метод от, повторение целого упражнения, whole methods, uh, method of learning. Uh, повторение целого упражнения имеется, например, прыжка в длину, uh, мы постоянно репетируем весь прыжок в длину, начиная от uh, начала разбега, набора максимальной скорости до приближения к планке, выполнения отталкивания, и, и полета, приземления. То есть мы uh, не разбиваем на части uh, весь прыжок в длину, а uh, выполняем его комплексно от начала до конца и Таким образом, пытаемся добиться высокого уровня результатов и высокого уровня технического мастерства в данном виде. Path метод of learning – изучение по частям, а потом соединяя их. То есть, вот опять же, на примере прыжка в длину работаем отдельно над разгоном работаем отдельно над набором максимальной скорости по разбегу, работаем отдельно над входом в отталкивание, работаем отдельно над выходом в мах, отталкиванием, выходом в мах и полет, работаем отдельно над движениями воздухами, работаем отдельно над приземлением. Тут можно выделять много различных частей, которые служат в комплексе, формируют целостное движение, и каждый тренер может их представлять по-разному, но принцип того, что изучение, метод изучения по частям. Uh, learning step by step, в uh, скобках вы видите, uh, methodical service, это uh, так называемое собственное видение тренера, когда uh, тренер, не uh, применяя каких-то общих принятых, uh, uh, норм, общепринятых школ, тенденций, направлений, иметь свое представление о научении, о способе научения, способе освоения спортсменами движений. И имея такой, и стараюсь реализовать такой метод со спортсменами и строить свои тренировочные занятия, работе над техникой. Также есть метод, выделяют методы работы в Learning with easy conditions with support. работа в облегченных условиях, то есть ну или с поддержкой. Если мы говорим о прыжке в длину, продолжаем говорить о прыжке в длину, то примером таких облегченных условий для освоения техники. Может быть прыжок с возвышения, прыжок с использованием мостика э, гимнастического э, или работа над техникой в, э, для освоения 2,5-3,5 шагов, это э, крутить э, ножницы в упоре на брусьях ну, и так далее. То есть смысл основной ясен, как, как отдельный метод, э, выделяют метод в обреченных условиях или с поддержкой. Э, The learning for example, all two weeks. Это метод э, отложенного эффекта, то есть когда мы э, две недели монотонно э, работаем над освоением какого-то э, движения и, э, как правило, в таком варианте через э, пару недель придет тот эффект, который мог не наблюдаться э, на протяжении э, самого процесса э, тренировочных занятий в этих двух недель. И э, Frequently learning of one technique, for example two times a week. Это метод частых повторений, то есть два-три раза в неделю работаем над конкретным техническим элементом. К чему это все приведено? Что к тому, что каждый спортсмен, в зависимости от своих особенностей, может, из своих из своего уровня развития, может оптимально, и наиболее эффективно использовать э, разные из этих методов. Кому-то подходит один, кому-то подходит другой, э, стараться не подогнать всех под одну гребенку, э, пытаться найти э, тот, который действует на спортсмена, э, оптимально. Э, также э, как отдельный метод э, выделяют э, learning with the alternating advices. Или бы э, это опасает. То есть это обратный метод, когда э, стараются спортсмена, от спортсмена добиться принудительно э, неправильного выполнения движения для ощущения э, разницы. То есть э, если мы хотим добиться правильного, и спортсмен не способен это выполнить, эту установка, выполнить подожди, правильное подожди, движение. Подожди, подожди. скажи мне что у нас пауза там можно вырезать будет там говорить некому <связать> у нас пауза а муж ну, пауза да, техническое бедная розетка вот твоя белая розетка держи Ну, а ее пока хватает она заряжена пока давай ему надо дать одну минуты Сел? Сел. Ну, батарея почти жара. Батарея его к э, компьютеру, а он не не а, да. транслирует. Ему... Что а, а, а что ты хочешь? Не надо. Я буду вам. Сейчас быстро. Ну, пусть запись идет, чтобы мы переработали. Так, э -э, третий файл будет? Да? Расход энергии больше, чем, да, чем, ну, чем приходят. Да, потому что там и интернет, и видео, и все сразу. Горячий ну, Нормальная камера нужна. Если бы этим камерами научиться пользоваться, у него бы неплохие. Хочешь сходить в туалет, если он а, Ну ладно. Давай, ну сходи, Существу. <существует> <существует> ну время есть. Я просто хочу покурить, да, покурить. Может, Так, нечего. Забегай, похоронок, похоронок. Нечего покурить? Нечего. Три здоровья вреди. Попну людей кидаем, да? Что-то что-то пишет, Идем. Да, да я на них один. Нет, как ты знаешь, что он Смотри, было 13, потом 11 и последняя. Было 15, было 15. А максимум было 15. Наверное, а 13 был. Люди уходят. Сейчас 10, первая часть была 13 минут. Вторая час 10. А тех 8 виг хватает на час. Ну, я уже для, по... для, для, для ну там я. на час 50. Разная камера, разное качество видео. Там, там надо выбрать было другое качество, и она, в принципе, там 3-4 часа может снимать. Слышь, Оль, и третья частина. Напишешь тренерский вебинар все Сюрик, третья частина, попробуем и дальше снова ведешь. Уже я перезвоню. Вячеслав что-то хотел. Так он, он там за забором стоит, нет? звонил? А я не знаю. Как дела, спросить? У меня тоже, когда были в, на телеке работал, когда прямое включение любили в это время. Маша, я тебя вижу. Как будто ты можешь взять трубку и сказать, да, класс. Я тебя вижу. Окей. А, Саша, как ты там делаешь? Нет, подожди, сначала надощить. Нет, надо. Подожди, подожди, еще. А, все. Тихо, тихо, тихо. Вот это концепт мы снова в эфире снова стоп, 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 трудости, стоп, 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 стоп вызванные тем, что первый раз сегодня у нас такие процессы происходят транслирование до ухода на паузу мы с вами говорили об альтернативном методе или обратном методе когда заведомо неправильные установки даются спортсменам, чтобы они почувствовали разницу между в корне неправильным и тем, что подразумевает быть правильным. Почувствовав некомфортность, неудобность и разницу в результатах, они, возможно, придут к национальному варианту выполнения и тому, что от них вообще хочет видеть их тренер. Также доктор Килинг озвучил практические рекомендации по поводу изучения техники, в частности, если техника не идет. Бывает такое, что вот мы упираемся в стену и ничего не получается, вроде все как обычно, вроде и силы есть, но почему-то из разных причин не получается выполнить то, что мы хотим и чего от нас просят. И в таких случаях спортсмену необходим отдых для разгрузки головы. Переключение на другие упражнения, отдых подбирается индивидуально в зависимости от уровня усталости. Или вот тот самый обратный метод применить, который мы с вами только что обсуждали. И нужно находить правильный подход к формированию установок и команд для спортсмена. То есть для разных спортсменов разные установки, даже разные установки могут привести... Ну, дать один и тот же эффект, и в то же время наоборот, разные установки могут привести к одному и тому же результату. То есть вот задача тренера найти такую установку, которая работает именно для конкретного спортсмена и применять ее в будущем. То есть то, что работает для одного, совсем не факт, что сработает для другого. В таких вот установках, или mindset как их называют на английском, Закончим вопрос о технике, перейдем к основам периодизации, которую предлагает Вольган Киллинг, опять же ссылаясь на работы советской школы. Яковлев, Матвеев, Дичковский, Верхошанский и Платонов уже в современной в Украине много книг. Тут мы остановимся на пишет. А основу? пишет? Нет, он выключился. Ему нужно подзарядиться, ребята, он, он так не, не выдерживает. Давайте чей-то ответ. <плес> ну, не потянет, меня не питается. ты че? В смысле, не... <плес> <плес> не потянет? <Какая> разница? У <плес> меня <плес> подвисает <плес> <еще? плес> ну, Нажми паузу, пожалуйста. я умел. <кхм> а ты тогда не выключал? <кхм> <кхм> ну, ты че, что Режим. Как его резать?